Церковь, невеста, встань! Ты, как луна, прекрасна, величава, светла, как солнце над землей. Ты себя Христу приготовляла, чтобы стать царицей неземной, чтобы в белоснежном одеянии рядом стать с небесным женихом, в оный день в красе и ликовании встретить в хороводе неземном. 2000 лет пролетело, ты наряд готовила себе, много скорби в жизни ты имела, много бурь прожила на земле. Ты была тверда, непоколебима и прожила много трудных дней, но рукой Всевышнего хранима ты прошла средь горестных скорбей. Кровь детей твоих лились рекою, но не сломлен дух остался твой. Грешный мир глумился над тобою, славною, безумною толпой. В дни Нерона факелы горели из твоих сынов и дочерей, но весон ты свой не запятнала, сохранив его царю царей. Чтоб пристать пред ним весоне чистом, без пятна, порока и греха, белоснежном, чистом и лучистом, одесную вставший жениха. В наши дни подобного немало, испытаний пережила ты, тюрьмы, смерть, побои испытала, сохранив одежды чистоты. В памяти останется Россия, все, что ты сумела пережить, Воркута, Инта, места другие, и на пальцах даже их не счесть. Страх и ужас сталинской эпохи, мор и голод, ссылки, лагеря, сколько слез пролито, сколько вздохов пережито за Христа царя. Трудные ты годы пережила, кто сумеет это все забыть? Но ты веру в Бога сохранила, не смогло ничто ее лишить. Сиротами дети оставались, жены оставались без мужей, а мужья по лагерям скитались, далеке от близких и семей. Сколько здесь покрытых сединою, это все прошли в пути своем. Бури пронеслись над головою, оставляя след в пути земном. И немало их лежать осталось средь тайги, болот, сырой земли. Реки слез на землю проливались на пути, проложенном во зле. Это все осталось без сомнения в памяти, покрытой сединой. Это все, как будто сновидение, страшный сон в поры ночной. В книге памятной отмечено рукою каждый шаг и каждый подвиг твой. Его око было над тобою, как хранила ты весон святой. Он с тобою был всегда несрима, злую стужу и в палящий зной. Ты была рукой его хранима, проходя тяжелый путь земной. Ты твердость духа, веру сохранила, и среди гонений и скорбей яснее засияла ты одеждой светлою своей. Твой Господь хранил тебя повсюду, в трудный час поддержку Он давал. Он сказал: «Тебя я не забуду, я тебя на тланях начертал». Новые заботы на сегодня, изобилие, пищи и питье, и сюда по милости Господней привела его рука тебя. Посмотреть, проверить, убедиться и увидеть праведность твою. Посмотреть, к чему же ты стремишься, руку ты на что прострешь свою. Может быть, теленка золотого пожелаешь сделать для себя, и забудешь Бога Всеблагого, что так много сделал для тебя. Может быть, захочешь украшения, кольца, серьги на себя одеть и найти в богатстве утешение и к нему стремление иметь. Не найдешь в богатстве утешения, страм и стыд пред миром обретешь. О твоих безумных похотениях ты лишь дальше от Христа уйдешь. Это все ведет к тебе падению и к бесчестью над твоим врагом. Не к тому имеешь ты стремление
в этом мире злом и суетном. В наши дни сейчас уже немало отошло от Божьей чистоты. Плоть над духом верх надежно взяла, запятнав одежды чистоты. Похоть плоти, моды, украшения запятнала чистый той весон. Это все ведет тебя к падению, и за это строго спросит он. Ты сегодня думаешь превратно, чтобы оправдать поступок свой. Время пролетает безвозвратно. Посмотри на свой весон святой. Бог не смотрит на наружность, говорят немало христиан. Таковым глаза помазать нужно, чтобы увидали свой обман. Средь гонения верность ты хранила, а теперь пошла в уклон. Изобилие душу ослепило, запятнало чистый твой весон. Бог желает ныне прославляться не в твоем убранстве дорогом, но дарами духа украшаться ты должна в собрании святом. Хочет он, чтоб ныне пламенела ты любовью к Богу своему, масло, что в сосудах ты имела и принадлежала лишь ему. Церковь, встань! Идет к тебе Мессия, пробудись, поправ светильник свой. Слышно уж шаги его святые, скоро брак небесный и святой. Ты должна пристать в весоне чистом, без пятна, порока и греха, белоснежном, светлом и лучистом, и сиять, как светлая луна. И вот стоишь ты с Иисусом рядом, сонмы ангелов поют тебе, а ты в весоне чистом и нарядном, золотой венец на голове. И Отец, склонившись над четою, руки возлагает на двоих, Божий Сын с невестой святою. И Отец благословляет их. Хоры неземные воспевают, небо вторит песни неземной. И Отец небесный вытирает с твоих глаз своей рукой. Сколько будет в небе ликований, время близко, церковь, пробудись, ободрись, взгляни на воздаяние и еще немного потрудись. Ты прожила в жизни очень много, но еще осталось чуть-чуть. Скоро ты по воле Всеблагого на земле окончишь жизни путь. Там получишь ты свою награду. Ободрись, свои лохмотья скинь, облекись ты свой весон нарядный, чтоб войти на брачный пир. Аминь.